Друзі, важлива новина організації, які займаються консолідацією національних рухів на території Російської Федерації для майбутньої боротьби там, коли Росія не стане, об'єдналися у коаліцію. Яка мета коаліції? Які завдання стоять перед нею? Та чому вона звертається в організацію Об'єднаних Націй? Про це будемо говорити з безпосереднім представником цього об'єднання. Пане Владиславе, вітаю вас. Чи могли б розказати взагалі, яка ціль нещодавно була подія? Ми почули про створення коаліції. Яка ціль цього об'єднання, з якою метою це створено, і які взагалі там спільні цілі або завдання у учасників цього об'єднання? Вітаю. Благодарю, що далі вас можна висказатися. Ну, ізначально цілі консолидации сил внутри коалиции строились на том, что нам было необходимо дополнить сильные стороны друг друга, получить целостную кооперацию и более мощную силу в международной арене. Ну, что я имею в виду? Для, существовало существовал для того, чтобы обладать своим представительством и при этом не забывать про называемый real политик и реальными силовыми средствами противостоять стране террористу. Таким образом, консолідувати блок непосредственно представителей і блок реальних военных людей. А от якщо ми подивимося список організацій, які взагалі об'єдналися у коаліцію, там є такі досить бойові, якщо так можна сказати, це там ну до прикладу, там батальйон Шейха Мансура, да а є організації, які в чій роботі підкреслено саме дипломатичні напрямки. Вот в чи могли б розказати, рассказать, какие организации об'єдналися в коалицию, и от взагалі чи уже каких-то там певних кроків? Ну, смотрите, э, можно так сказать, что основная идея коалиции была сформирована на основе таких движений, как СО, Сотилат, э, Кавказский Союз, непосредственно Ассамблея Национального Возрождения и э, антибольшевистский блок. Э, у них разные были задачи, разные системы и вообще подходы к реализации своей политической деятельности. Но если мы говорим про наиболее успешные, то, безусловно, да, вот как вы сказали, Шейх Мансуру, Выступал очень, так сказать, успешно. Но не стоит забывать, что сейчас появились вот казачьи организации внутри РДК. Ну и, как вы видите, флаг за моей спиной, вот Карельский национальный батальон очень активно занимает позицию в этом направлении и показывает очень значительные успехи. Поэтому мы даем возможность каждому на, высказаться на горизонтальных связях, а кто лучше себя покажет, тому и больше внимания, сами понимаете. Вы готуєте коллективное звернение в ООН. Чи а могли бы детальней рассказать взагалі про цю инициативу, про що йдеться в звернення, чего вы взагалі ожидаете за результату? Официальный документ в адрес ООН был направлен от лица финогорских организаций и движений с целью признания факторов геноцида, этноцида, экоцида и лингоцида для каждого конкретного финогорского народа, в разных пропорциях, в зависимости от степени их преследования. Цель была в том, чтобы привлечь внимание международного сообщество проблемы исчезания естественного биоразнообразия автохтонных этносов Евразии и привлечь Кремль к ответственности за полномерную политику по уничтожению финогорской идентичности через э, ассимиляцию, репрессии путем наци... э, по национальному признаку, по также социальному признаку, а также, что сейчас особенно важно, это разрыв естественных связей внутри финогорского мира. То есть это разрыв с э, народами Финляндии, Скандинавии, Эстонии и Венгрии после нового железного занавеса, который после известных событий 2014 года еще начался, то никакой кооперации внутри феногорского мира не существует, и Кремль полномерно закрывает нам возможность как-то выключить голос со стороны Запада. А на вашу думку, взагалі, я пропрошую за таке уточнення. А оці дії Кремля направлені проти фінно-угорського народу, чи правильно я розумію, що це можна пов'язати з тим, що ви перелічили саме зближення з такими країнами, як скандинавські країни та Фінляндія, з якими зараз у Росії не дуже вдалі відносно? Чи інші причини якісь? Так, да, безусловно, нам так. Представительница Ногульского направления очень интересная кооперация с братскими народами. В последнее время любые связи даже культурного характера полностью не допускаются со стороны российских властей, и что самое такое заметное, если посмотреть вот на опять же, Карелию, недавно, несколько раз уже подряд, Патрушев э, высказывался о том, что якобы финские власти и испанские уже теперь выпилил, и даже норвежские э, пытаются э, начать разгонять сепаратизм в этих регионах, хотя по факту они никак не заинтересованы в этом. Они больше за... Ну, вы знаете, Северная Европа, она любит миролюбивую политику. То есть это опять начинается нарративы Кремля в пользу того, что все вокруг виноваты, они хорошие. Но недавние события по вступлению в НАТО, Швеции и Финляндии, как бы опять же показывают, что страны очень обеспокоены агрессией России, а финно идентичность оставшихся в живых народов Российской Федерации уже является такой картой, я называю, мягкой силы, которую Кремль пытается использовать сказать, что на самом деле это угнетают финно народы, допустим, в Северной Европе, а в России все хорошо. Но мы прекрасно понимаем, что это не так, это Очередная попытка перекроить реаль... попитка реальные существующие дела. Я також хотів у вас поцікавитись. Перепрошую, що тільки зараз поставлю це питання. Ви вже згадали прапор, який знаходиться позаду вас. Розкажіть, будь ласка, про свою організацію. Чим взагалі ви займаєтесь, на чому ваша робота зараз зосереджена, щоб наші глядачі розуміли. Ну я представляю Карельське національне движение. Эта организация направлена на то, чтобы предоставить Карелии от Карельского перешейка до Кольского полуострова независимость. Мы выступаем непосредственно за интеграцию в Северную Европу, в страны Балтии. Особый интерес мы, конечно, питаем к Хельсинки и Таллину, поскольку это самые братские народы, которые непосредственно нас окружают. Более того, мне предоставлена честь заниматься международной кооперацией и представлять на международной арене корейский национальный батальон, который сейчас находится в составе русского э, добровольческого корпуса, и занимается военными операциями. Вот недавно они были на Белгородчине, о чем -то точно так же можно посмотреть в их телеграм-канале. И мы не собираемся останавливаться, мы проводим э, политику на международной арене, э, выступали в в Брюсселе непосредственно с позиции по независимости, а также э, в последнее время все чаще к нам обращаются партизаны э, с территории Российской Федерации, которые все больше вдохновлены именно идеей вот такой новогодской реконкисты и видят, наверное, свое будущее именно непосредственно в Карелии, потому что Карелия обладает статусом республики, это государство в государстве, так или иначе, как бы не пыталась российская власть подавить э, национальное Самосознання юридичне э, у нас є всі шанси на то, щоб подати на випит состава Російської Федерації згадали. Зараз що ви спілкуєтеся з представниками партизанського партизанських рухів, які діють на території Російської Федерації, як взагалі, от, э, вони э, та зокрема і ви оцінюєте поточний э, стан саме партизанської боротьби на території Російської Федерації, та взагалі, які очікування у цих людей, які ведуть таку досить Ну, если так можно сказать, на даже обувь вечайдушную борьбу. Ну, касательно партизан можно сказать э, точно, что они, <клес> что они занимают э, разную роль, и в зависимости от того, на каком уровне они сами координируются. То есть некоторые из них наносят стратегический урон, а в некоторых такие, такие легкие, тактические, но при этом существенно материальные. Ну, что это значит? Что все зависит от, от случая к случаю однако тенденция показывает, что опыт у таких формирований нарабатывается. Их навыки улучшаются, таким образом достигаются стратегические цели с более высоким уровнем урона. При том, что партизанская деятельность, она же охватывает абсолютно разные регионы Российской Федерации, и поэтому это автономные ячейки, Которые между собой никак не связаны, но при этом занимаются единым делом. Это помогает сохранить их анонимность и увеличить более тяжелые раны. Ну, знаете, как существует концепция тысяча ран. Вот они выполняют именно данное направление. Вот вы сказали еще партизанские рухи они набирают оборотов. На вашу думку, взагалі, цей процес він так і буде далі розвиватися, що поступово, поступово, поступово будуть сильнішати рухи опору, чи е, в певний момент наступить е, якась ситуація, після якої там це переросте в певну громадянську війну, взагалі? От як ви бачите, взагалі цей процес в, у перспективі? Ну, так це історія покаже, звісно, але знаходясь в даному стрічку, можна сказати точно що. Что... Люди постепенно понимают, что иного выхода нет, что так или иначе придется решать свои проблемы самим, а ухудшающееся экономическое, и даже во многом больше такое социально-политическое положение в стране также является значительным толчком. Что я имею в виду? Те же самые бывшие Вагнера возвращаются обратно, и, получив боевой опыт и при этом безнаказанность, они становятся якобы новыми героями Российской Федерации. Для тех людей, кто так или иначе все-таки обладает критическим мышлением, они понимают, что это куда значительная весомая опасность для их собственной жизни. Поэтому им придется так или иначе брать уже сами руки в оружие и защищать свою семью от таких вот непонятных личностей. Поэтому, на мою думку, все можливо. И тенденция показывает о том, что мы идем именно... тому о чому тільки що ми тільки що ми тільки начали о розвитку протезантського движения. Я бажаю вам успіхів на цьому шляху. хай все задумане у вас вдасться. Дуже дякую вам за цю розмову. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам було дуже цікаво послухати нашу розмову. Дуже дякую.